Салют всем, друзья, товарищи. Расскажу вам сегодня один маленький лайфхак для тех, кто работает в Америке по укладке плитки, там, ремонтные работы делает. Покажу лайфхак, как избавиться на полу от не трещин, а от писка вот этого, как дерево издает звуки вот эти неприятные. Э, Перед тем, как устанавливать вот этот цемент-борд, он устанавливается на фанеру вот эту. Между фанерами я вам рекомендую попылесосить, избавиться от мусора всякого, потому что вот видите, как стала чище эта дырочка. И вовнутрь там силикон заложить. Я использую такое, что самое недорогое, во-первых, мне для установки хардбекера этого надо. И оно помогает избавиться от этого скрипа. Так что пользуйтесь и делайте для клиентов максимально качественно и комфортно, чтобы было клиентам. Так что моя помощь, я думаю, вам поможет в будущем.